Чем отличается сердечный кашель от простудного? Сердечный кашель чаще сухой, он сопровождается симптомами сердечной недостаточности, усиливается положение лежа, затихает в сидячем положении. Не проходит после применения бронхолегочных препаратов. Простудный кашель сначала сухой, далее переходит во влажный. Сопровождается насморком, температурой, другими симптомами ОРЗ и проходит после лечения через 3-4 недели. Если вы у себя отмечаете длительный непроходящий сухой кашель, то незамедлительно обратитесь к врачу-кардиологу.